Печь или камин может стать украшением любого загородного дома. Чтобы теплоотдача была максимальной, а пламя горело красиво, важно правильно выбрать дрова. Во-первых, это порода древесины. Для дров нужно использовать лиственные породы и плотных сортов. Для нас это, конечно же, береза прежде всего. Не стоит использовать породы хвойные, так как они имеют малую плотность, следовательно, малую теплоотдачу, а смола, содержащаяся в них, дает много сажи и копоти, тем самым засоряется дымоход. Второй важный очень параметр – это влажность древесины. Дрова свежеспиленные, особенно в летнее время, когда идет движение соков, они дают в 2 раза меньше тепла. Если дрова сырые, расход топлива увеличивается в 2 раза. Определить качество дров можно самостоятельно. Во-первых, сухое полено легче по весу. И потом звук. Это как хлеб и сухарь. Древесина, вот слышите, она звенит, можно даже вот так попробовать. И вот сырая еще не подготовленная, она, видите, какой глухой звук. Правильная эксплуатация печи может увеличить срок ее службы в 2-3 раза. Нужно топить на умеренных режимах. Вот. И признаком нежелательной эксплуатации это гул в дымоходе, когда такой звук появляется от тяги излишней. И если есть какие-то места покраснения, то есть металл раскаляется до красна, такая эксплуатация недопустима. Кроме того, если растопить печь слишком сильно, могут прогреться изоляционные материалы, и в местах соприкосновения с древесиной возникнуть возгорания.